Так, ты упадешь. Смотри, какая лава полезла. Вулкан у нас, взрыв вулкана. Семка, что ты думаешь по этому поводу? Заливает сюда. Сем, руками не трогай, это лучше не нужно. Кись, слышишь меня? Не трогай. Оставь ее, пусть ее так зальет. Не надо, чтобы ручками не трогай это, что не надо. Кись, ты так не упадешь назад, пожалуйста, мне сядь, хорошо.